«Оазис» Сергей уже второй год проводит в Обнинске мастер-класс. Сергей Рубашкин, город Москва. Я очень завидую Тане, она может благодарности объявлять. Я вот из зависти сейчас тоже объявлю благодарность. Я очень благодарен Владимиру Владимировичу Путину за то, что он возвращает мне любимых авторов. Я вырос на песнях Александра Аркадьевича Галича, а в 90-е вроде как не очень было понятно, о чем их петь. А сейчас опять понятно. Песня о том, как Клим Петрович Коломийцев, ветеран войны и труда, мастер цеха, кавалер многих правительственных наград, выступал на митинге в защиту мира. А что тут Дмитрия Анатольевича Медведева перед Государственной Думой посвящается? У жены моей спросите, у Дашки, у сестры ее спросите, у Клавки. Ну, ни капельки я не был потамши. Ну, разве что маленько с поправки. Я культурно проводил воскресенье. Я помылся, попарился в баньке. А к обеду как сошлась моя семья, ну, начались у нас подначки да байки. И только принял я грамм 100 для почину, но не более чем 100, ну, чтоб я помер. Вижу, к дому отъезжает машина, и гляжу на ней обкомовский номер. Ну, я на крылечко, мол, что за гость? Кого привезли? Не чеха ли? А там врученец, чернильный гвоздь. Сюда, говорит, поехали, ну. Коль зовут меня, то майна вира. В ДК идет за утренним в защиту мира. И первый там, и прочие. Из области. Ну, сажусь я порученцу на ноги. Он листок мне, я и тут не перечу. Ознакомься, говорит, по дороге со своей выдающейся речью. Ладно, думаю, набивай себе цену. Я в зачтениях мостах, слава богу. Ну, приезжаем, покажу я на сцену и сажусь со всей культурностью сбоку. И вот кивает мне, гляжу, председатель, мол, скажи свое рабочее слово. Выхожу я, и не дробно, как дятел, а неспешно говорю и сурово говорю. Израильско говорю, военщина, известна всему свету. Как мать говорю и как женщина, требую их к ответу, который год я вдовая, все счастье мимо. Но я стоять готовая за дело мира. Как мать вам заявляю и как женщина. Тут отвисла у меня, ну прям челюсть. Бывают же такие промашки. Это сучий сын, бежон, порученец, перепутал в самотоке бумажки. И не знаю, продолжать или кончить. Вроде в зале ни смешочков, ни вою. Первый тоже вижу, рожки горчит, окивает мне своей головою. Ну и дал я тут галопом по фразам. Слава Богу, за всегда все и то же. А как кончил, все захлопали разом. Первый тоже лично сдвинул ладоши. А после зазвал в свою отчину и сказал при всем окружении, говорит, хорошо ты дал, говорит, по-рабочему. Очень верно осветил положение. Посвящается восстановлению звания Герой труда России. Вальс Его Величества или соображение о том, как надо пить на троих. Не классом земля полита, в каких ни возьмись краях, пол-литра везде пол-литра.
где трояк. Копеем поменьше, чуть побольше, копейки какой разум. А вот разделить побожки, тут очень расчет нужен. Один размечает тонко, другой на глазок берет. И ежели кто без толку, всегда норовит вперед. Оплаченный процент, тот и ты, Вася, гуляй, беда. Но тот, кто имеет опыт, тот с краю стоит всегда. Он знает свою отметку, не пялится зря лицо. И выпьет он под конфетку, а чаще под сукнецо. Но выпьет зато со смаком и сдаст подходящий стон. И даже покажет знаком, что выпил со смаком он. И первому по затылку отвесит, шутя, пинка. А после он сдаст бутылку и примет еще пивка. И где-нибудь между досок блаженный приляжет он. Поскольку культурный досуг включает здоровый сон. Он спит, а над ним планеты, немеркнущий звездный тир. Он спит, а его полпреды варганят войну и мир. По всем уголкам планеты, по миру, что сном объят, развозят его газеты, где славу ему трубят. И грозную славу эту признали со всех сторон. Он всех призовет к ответу, как только проспится он. Куется ему награда, готовит харчи на рби. Не троньте его, не надо, пускай человек. Песню автора, которого очень хотелось бы видеть на этом замечательном фестивале, но всех сюда не привезешь, Юрий Лорос. Может, чуть потише, что-то я не знаю, как там в зале с гитарой, я что-то прямо ее боюсь. Друзья, время мчится так, что не угнаться. Что же делать, кланяться годам? Даже Пушкин был бы на Сенатской, потому что все друзья были там. Даже Пушкин был бы на Сенатской, потому что все друзья были там. Ни вокзалы, ни аэродромы не помогут оказаться нам. В прошлом веке перед Белым домом, даже если все друзья были там. В прошлом веке перед Белым домом, даже если все друзья были там. Остается помнить день вчерашний. Жизнь летит, смерть ходит по пятам. Но поверьте, умирать не страшно, потому что все друзья мои там. Но поверьте, умирать не страшно, потому что все друзья мои там. Вот опять стою на том же месте, день за днем, пока не вышел весь. Все сильнее люблю я эти песни, потому что все друзья мои здесь. Потому что все друзья мои здесь. Браво!
спасибо, Сергей.